Привет, и вы на канале Яна Зайка. И сегодня наш челлендж заключается в том, что мы будем играть с моей кошечкой Муськой. Сейчас я вам покажу. Привет. Вот такая у меня кошечка. Вот, я даже... Вот она очень меня любит, я знаю. Она очень щекотная. Так вот, и ее самая любимая игрушка, сейчас я вам покажу. Ну, она с ней так уже не играет. Но сегодня мы будем дразнить Мусю. И давайте начнем. Давайте начнем. Итак, вот у нас Муська. Мы ее будем дразнить, чтобы она... волосы. Так, Муся. Мусечка, молчи. Кошечка моя. Ты не все лосины испортила, ну ладно. Ой, вот. Офигеть, она как линяет. Да. Смотрите, как она линяет. Я, кстати, Муся. Мы замучили кошку. Ой, все, успокоилась. Вот, Мусь, посмотри на камеру. Так, ты куда пошла? Давайте наблюдать за Мусей. Сейчас давайте мы закончим. Вот такая у нас Муська. И вот у нас Оля. И вот у нас Муся. И давайте ее откроем. И только нас... Ой, погодите. Сейчас мы нажмем на паузу, потому что у нас с вами есть такой проход, там, где Муся залазит. И там мы ее не возьмем. Поэтому мы сейчас там закроем и вернемся обратно. сейчас там, я ее, кстати, подруга Янина, вот, а Яна там сейчас закрывает ванну. Ну, там есть такой проход, ну ладно, я сейчас нажму на паузу. Так, давай вместе. Так, мы сейчас пойдем Мусе корм покупать. Да, и заодно покажем. Да, и заодно покажем, как мы будем идти и покупать Мусе корм моей кошки. Я тебя люблю. Ну да, кстати, и вот это Оля, это моя подружка со школы. Ну, можно сказать... Ну, одноклассница. Ну да, одноклассница. Но я не лучшая подруга, мы просто друзья. Ну да, но гуляй, как будто мы самые лучшие подружки. Да. Ну, сейчас мы пойдем. И Все, мы вышли на улицу за кормом. Да, за кормом, точнее за какие-то, это, как там? Блин, нужно как-нибудь так держать, чтобы не было. Так вот, сейчас мы пойдем. Почти. Ну так вот, мы хотим перед этим видео вам сказать, что, ну, я хочу вам порекомендовать одно видео посмотреть. Ярослава и Святослава, у них и Сливки Шоу. У них уже есть золотая кнопка Ютуба. И еще, как там девочка, которую ты смотришь, называется? Свасти Джи, но это по-английски. Ну, Свасти Вы можете Джи. просто назвать по-русски Свасти. Свасти, и там будет это, ну, картинка такая, девочка с блондинкой, и у нее кончики волос синие такие. Ну, она красит кончики иногда. Да, вот. У нее разные У кончики. нее уже золотая кнопка скоро придет в Москве, вот, и поэтому она скоро поедет. У нее, ну, ей серебряная кнопка приходила целый год, она ждала. Да. Ее никак не могли найти, а сейчас у нее золотая кнопка Ютуба уже почти будет. Да, скоро. вот мы уже около магазина. Да. Пеликан. Открываем дверь, заходим. Мы зашли. Ну, почти. Мы уже теперь уже зашли. И сейчас, вот, магазинчик. Да, пеликане, вот всякие вкусняшки. Вот этот потом корм. Вот он. Вот он. Вот такой надо. Вот такой китикет. Будем вступать в новый. Давайте пройдем на кассу. Мы Да. стоим на кассе. Ну, кассу не будем показывать. Ну да. Прилично. Ждем очередь. Да, и сейчас мы скоро пойдем на кассу. Да. Вот, и мы купили виску. Ой, китикет, вискас. Китикет. Извините. И так вот, Сейчас мы идем. мы идем домой. Идем домой и будем сначала покормим Мусю, чтобы она так не кричала мяу-мяу-мяу. И сейчас
мы уже почти около дома. Вот наш дом. Сейчас мы вам покажем. Сейчас. Вот такой у нас дом. Ну, точнее, это Янин вообще дом. Ну, не дом, а квартира. Ну, квартира, да, в этом доме Янина. Да. Вот, а я просто Квартира её подруга, моя. просто не Она моя подруга, она живет через Пеликан. Да, Вон через тот Пеликан, дом. вон в том дому, вон, видишь, там крыша небольшая, видите? Это не такая крыша. Крыша Ну, маленькая. крышу видно, но я это буду покажу. Ну да. Через И- Пеликан мы живем. И вот мы уже около подъезда и будем смотреть, когда мы будем дома. Пошлите домой. Мы идем домой. По лестнице. Вот мы и пришли домой. Нет, я просто скажу. Все, мы пришли домой, и сейчас мы дали уже покушать ей. Да, сейчас мы будем ей покушать. Она кушает уже. Она уже кушает, можно даже вам показать. Пошлите, Да, покажите. покажем, как она. Сейчас мы вам покажем. Ну и вот так она кушает. Из такой тарелочки. Видите, уже почти все съела. Давайте дождемся, когда она все съест, и будем играть с ней. И сейчас мы будем ждать, когда она доест. Итак, мы вернулись, Муська покушала, и сейчас мы вам покажем Муську саму еще раз и ее красивые глазки. И как она себя ведет, когда она уже накормлена. Она тоже кричит иногда бывает, если ее замучить очень сильно. Она даже сегодня блеванула. Ну да, да, это точно. Если понюхать ее изо рта, так воняет. Мне отсюда воняет. Ой, господи. Да не бойся, она тебе ничего не сделает, она только цепляется за кофту. Не, я не хочу. Вот Она мне такая, так все блестяшки вот такая у нас Муська. Она мне так блестяшки поворачивает. Ой, можно, пожалуйста, змейку? Змейку. Сейчас мы покажем ее горшочек. Шучу, это не горшочек. Это типа как бы игрушка. Сейчас он туда сядет. Сядешь, Муся? Ой. Да, скажи, сяжу. Вот она села туда. И облокотилась на меня. Вот, она так прикольно облокотилась на Машинка. Яну, а сама сидит на этой змейке. Это змейка такая. Да, и мы так с ней играем иногда. Вот она, видите? Ой, Итак, она убежала. И сегодня это наш рассказ. да, Про но мы пока что еще не выключаем, подождите. Да. Ну, еще я хочу вам порекомендовать еще. Ну, хочу вам еще показать одну кроватку. Очень красивую кроватку. Сейчас. Кстати, Это для Baby Bjorn. Кроватку мне, может быть, купит ее Новым годом. Вот. Тут такой медвежонок лежит. Можно убирать вот эту штучку и смотреть. И там даже его игрушка лежит. да. И это еще и пеленальный столик. Сейчас я вам поставлю камеру. Буду показывать вам. Лицо всё. сейчас не главное. Ну да, сейчас лицо не главное. Вот эта коробочка, я ее сделала сама. Вот. Потом, если у вас вот эта штуковина есть, убирайте эту штуковину. Вот эту застельку положите сюда. И накрывайте. А, тут не видно. И накрываете вот так. Ой. Ну, поставь сюда опять камеру. Так, сейчас нужно ее поставить сначала. Ой. Не совсем видно. Ее надо сначала еще поставить. Сейчас она ее поставит. Как. Что это было? Что было? Сама не Телефон поняла. свалился. Я не поняла, телефон сломался. Почти. Слава богу, что не разбился. Да не разобьется он. Камера. Из-за такой вот фигни он не разобьется. Вот если на пол там сидит. Так вот, у нас вот такая получилась. Сейчас я вам покажу даже. Вот такой у нас получился. Вот такой. И еще нам надо вот эту постельку, точнее, как бы такую специальную. Это для постели. Это не, ну, так-то по-человечески это для постели, но это у нас подходит к пеленальному столику. Вот так. И сюда ложишь. Сюда ложишь и меняешь там памперсы. Да, памперсы, все впрочем. Потому что у меня будет кукла
Baby Brown. Я буду менять памперсы и буду ее укладывать спать. Так вот, там и кроватка, и одновременная кроватка, и пленарный столик. И Кстати, у меня раньше свой канал был, но сейчас я его удалила, поэтому, если Да. что, не ищите меня. да, и что не учите ее. Итак, мы с вами... Всем пока. Всем пока, мы сейчас с вами прощаемся. И если вам понравилось наше видео, ставьте пальчики вверх Или Если- без лайки. или пальчики вниз. Подписывайтесь на мой канал. И Муська вам тоже передает. Пока-пока. И Тоже. подождите, и еще не забудьте подписаться на те каналы, которые мы вам посоветовали. Да. Давайте их напомним. Это Сливки Шоу и Ярослава и Святослава и Свасти. Свасти Джи. Можете просто назвать Свасти и можете назвать Амитеш. Амитеш это такой ешний брат родной. У него тоже хорошее видео, но лучше, конечно, Свасти. Ну, что хотите. Да. Что хотите. И всем пока-пока.